Всем здравствуйте, меня зовут Арман. По просьбе подписчика я сделал одно видео, где рассказывал, что делать, если после запуска двигателя несколько секунд свистит ремень и свист проходит. От чего это может быть, как решить эту проблему и так далее. И другой подписчик мне написал, а что делать, если после запуска двигателя появляется свист и не проходит, пока не заглушишь двигатель. Смотрите, в таком случае это не от ремня и не от натяжителя. Здесь, скорее всего, что-то заклинило. Нужно смотреть, разбираться. По-моему, это мое личное мнение, это может быть от генератора. Генератор заклинил, не крутится и ремень постоянно свистит. В таком случае не запускайте двигатель вообще, решите проблему и только после этого поставьте новый ремень и запустите двигатель. На этом у меня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.